У деда тоже тогда была мечта, и уродного, я помню, переехать машину. Да. Переехали. Ну, короче, стояла машина, я так понял, подорванная. И мы переехали эту машину, то дед там был счастливый. На скорости ты шо, блядь. Не, ну немножко чувствуется, что ну, ты что на что-то наехал. Посмотрим, что мы Что, осталось только там водой залить и будет постареть? Мы бля. Сектор кроем, корову ведем, Это пиздец, я тебе говорю, сюр. Женя! Так. У кого-то сегодня будет секс. Ну и вот так вот, типа, подъебал, не вывез, пошел нахуй. Ну а как? Не смешно, блядь. Это армия. Это ж качает, а Но она, на самом деле, в моменты так вот... Адреналинчик ловишь, коли воно это воно рядом хлабис-хлабис там. Ну, на самом деле це реально приємно. Такі відчуття, коли рядом прилетає, на тебе не попадає.